Пришли иллюстрировать аквариумных рыбок в Киевгорстрое, крупнейшей строительной компании Украины. Какие чиновники за этим могут стоять и чьи бизнес-интересы они отстаивают? Подробнее, и нажмут. Группа примерно из 30 мужчин к зданию Киевгорстроя пришла утром и прямиком к входной двери. Охрана не пускает, драки не было, но потолкались. А Неделю назад в МВД сообщили, в компании процветала коррупция. Присвоено больше миллиарда гривен, проводится расследование. Этим свой приход и объяснили неизвестные. Мол, киевская община хотят руководство компании призвать к ответу. А еще увидеть роскошный аквариум, якобы купленный за 200 тысяч гривен. Один представился как представник люстрационного комитета, один как представник автомайдана. Хотели подивитись на какой-то аквариум. Я не знаю, на какой. У нас такого аквариума нет. В мужчин пустили, провели экскурсию, а аквариум не нашли. На руководство Руководство компании уверяет, дорогие рыбки и следствие только предлог. Да и в иллюстрационном комитете заверили. Я никого до Киев не буду не отсылал. Бывают люди, которые просто потребуют каких-то посад, каких-то грошей, и они под выглядом иллюстрации намагаются это отжать. Киевгурстрой – крупная строительная компания Украины. Ее пытаются захватить, считает президент Киевгурстроя Игорь Кушнир. Подозревает к делу причастен зам главы администрации президента Андрей Сенченко. Вот заявление Кушнира на официальном сайте. Все это происходит после того, как ранее построенный в Крыму бизнес Сенченко сегодня стал неактуальным. Поэтому он пытается сделать определенные шаги по захвату бизнеса в Киеве. Но на банковой своя версия. Там на сегодня окопалась команда, такая глубоко эшелонированная, имеющая и смотрящих, и кураторов, имеющая серьезную информационную поддержку. Киевгорстрой – общество акционерное. 80% акций принадлежат территориальной общине Киева и управляются столичным горсоветом. На прошлой неделе в Киевсовете секретарь Галина Герега подписала поручение изменить состав наблюдательного совета Киевгорстроя и прислала список своих трех кандидатур. В компании со списком ознакомились и уверяют, кандидатуры выбраны неспроста. Один из представителей масс Говорю, что он представляет ТРК Социальную Украину, и, и самим вновь на Глядову раду назначенный директор этой радиокомпании. Коллектив Киевгорстройа со всем происходящим попросил разобраться в генпрокуратуру, а завтра планирует пиктировать администрацию президента, Намерены лично спросить у Андрея Сенченко, давал ли он указание Киевскому горсовету менять состав наблюдательного совета, какой у него бизнес был в Крыму и отстаивает ли он чей-то бизнес-интерес в деле компании Киевгорстрой. Инна Жмут, Никита Исайко, Сергей Еременко. Подробности телеканал Интер. А вот комментарии экспертов, которые разбираются в конфликтологии украинского бизнеса в связи со сменой власти. Ну, Андрей Сеченко имеет какое-то определенное отношение к бизнесу. И учитывая традиционно складывающиеся экономические отношения в нашей стране, то понятно, что... Де-то вбиває, де то зерно прибувають. На жаль, і зараз, як і в інші періоди, коли у нас мінялася влада, щось подібне відбувалося. Якщо пан Сенченко таке робить, то я думаю, що це ризиковано з його боку, через певний час може з'явитися новий президент, який може інакше дивитися от на такі події.